26 января 1700 года, около 9 вечера. На побережье от острова Ванкувер до Северной Калифорнии земля рвется на протяжении 1000 километров. Тряска длится несколько минут, а потом приходит вода, стена высотой с многоэтажный дом. С тех пор прошло 325 лет, и эта зона разлома молчит. Не потому, что она успокоилась, а потому, что копит. Прямо сейчас, пока вы это смотрите, под Тихим океаном взведен часовой механизм. И геологи открыто говорят: вопрос не если, а когда. Я покажу вам, откуда они вообще это знают. Ведь в 1700 году в тех местах никто не вел записей. И самое тревожное оставлено конец. То, что эта зона, возможно, опаснее, чем считали даже 10 лет назад. Поехали. Давайте начнем с простого вопроса. Когда вы думаете об американских землетрясениях, что приходит в голову? Калифорния, Сан-Андреас. Голливуд снял про этот разлом десяток фильмов. Но вот в чем фокус. Самый опасный разлом Северной Америки вообще не Сан-Андреас. Он называется Каскадийская зона субдукции, и тянется он не через Калифорнию, а гораздо севернее, вдоль побережья Орегона, Вашингтона и канадской Британской Колумбии от северной оконечности острова Ванкувер до мыса Мендосино в Калифорнии. Это примерно 1000 километров. И вот первая странность. Сан-Андреас у всех на слуху, а про Каскадию большинство людей даже за пределами этих штатов никогда не слышали. Хотя именно она способна породить катастрофу в десятки раз мощнее всего, что когда-либо происходило в Калифорнии. Почему так? Потому что Сан-Андреас постоянно напоминает о себе. Там земля трясется регулярно. Мелкие толчки, средние, время от времени крупные. А Каскадия молчит. Десятилетиями. И в этой тишине есть что-то почти издевательское, потому что молчание разлома — это не покой, это накопление. Чтобы понять, чем эти два разлома отличаются, нужно разобраться в механике. И вот тут начинается самое интересное. Сан-Андреас — это так называемый сдвиговый разлом. Две плиты трутся боками, скользят друг вдоль друга по горизонтали. Это неприятно, это разрушительно. Но у такого типа разломов есть физический потолок мощности. Каскадия устроена иначе. Это зона субдукции, место, где одна плита ныряет под другую. Здесь океаническая плита Хуан-де-Фука подползает под североамериканскую плиту со скоростью около 4 см в год. Звучит смешно – 4 см. Ноготь за год отрастает быстрее. Но дело в том, что на глубине примерно до 30 километров эти две плиты намертво сцеплены трением. Они заклинены. И пока одна плита продолжает давить, край верхней плиты не проскальзывает. Он прогибается, деформируется, копит в себе упругую энергию. Как сжимаемая пружина, как доска, которую гнут все сильнее и сильнее. А теперь вопрос. Что происходит с доской, которую гнут слишком долго? Она не гнется бесконечно. В какой-то момент трение проигрывает, и все, что копилось столетиями, высвобождается за минуты. Именно зоны субдукции — единственные разломы на планете, способные выдавать землетрясения магнитудой выше 8,5. Это не мнение, это вывод сейсмологов Тихоокеанской сейсмической сети. Самые страшные толчки в истории человечества — японская Тохоку 2011 года, суматранская 2004. Все они родились именно в таких зонах, и Каскадия из их числа. Но здесь есть нюанс, который делает ее особенной даже на фоне этих чудовищ, и о нем дальше. Вот загадка, которая десятилетиями не давала покоя геологам. У побережья Орегона и Вашингтона есть странные места, так называемые призрачные леса. Это рощи мертвых кедров, голые серые стволы, многие из которых стоят прямо в приливной зоне в соленой воде. Деревья, которые когда-то росли на суше, теперь стоят по щиколотку, а то и по пояс в океане. Вопрос: что их убило? Здоровый кедр не растет в соленой воде. Значит, когда-то здесь была суша. А потом за один момент земля просела вниз, и соленая вода хлынула к корням и отравила деревья. И вот ключевой ход. Ученые взяли образцы древесины этих мертвых деревьев и применили дендрохронологию, датировку по годовым кольцам. Каждое кольцо — это 1 год жизни дерева.
И оказалось, что у многих этих кедров самое последнее внешнее кольцо сформировалось в 1699 году. То есть последний нормальный сезон роста у них был летом 1699, а следующей весной они уже не выросли. Что-то убило их между осенью 1699 и весной 1700 года. Понимаете, к чему идет? Земля просела не постепенно. Она ушла вниз скачком, ровно столько, чтобы целые леса оказались в зоне прилива. А такое проседание побережья – это классический след гигантского землетрясения субдукции, когда заклиненный край плиты, копивший подъем столетиями, резко разжимается и опускается. Геологи теперь знают, что в то событие плита сместилась в среднем на 20 метров вдоль разлома длиной около 1000 километров. 20 метров за минуты. Но мертвые деревья дали только год. А чтобы взвести часовой механизм, нужна точная дата и точное время. И вот тут история делает поворот, которого вы точно не ждете. Улика нашлась на другом конце Тихого океана. Перенесемся в Японию. В современной префектуре Ивате, в прибрежных деревнях вроде Цугаруиси, Куваагасаки, около города Мияко и Оцути, сохранились старые письменные записи. И в этих записях есть странная история. В конце января 1700 года на побережье этих деревень вдруг пришло цунами. Волны затопили дома, повредили постройки. Высота волн по 7 прибрежным точкам составляла по реконструкциям от 1 до 5 метров. Казалось бы, обычное дело для Японии, страны цунами. Но было кое-что необъяснимое. Этому цунами не предшествовало землетрясение. Японцы за всю свою историю усвоили простое правило – трясет – беги от воды. Здесь же не тряхнуло вообще. Никто не почувствовал толчка. Вода пришла сама по себе, из ниоткуда, посреди ночи. У японских сейсмологов для таких событий есть точный термин – сирота цунами. Цунами-сирота. Волна, у которой нет местного родителя землетрясения. И вот тут ученые сделали гениальную вещь. Сейсмолог Кэнзи Сатаке с коллегами в работе, опубликованной в журнале Nature в январе 1996 года, взяли эти японские записи, а японцы фиксировали даты и примерное время прихода воды довольно аккуратно, и прокрутили процесс назад. Зная, с какой скоростью цунами идет через Тихий океан, и зная, когда оно пришло в Японию, можно вычислить, когда и где оно родилось. Расчет указал на другой берег океана, на побережье Каскадии, и дал не просто год, а конкретный момент. Примерно 9 часов вечера по тихоокеанскому времени, вечер 26 января 1700 года. Вдумайтесь в красоту этого. Мертвые деревья в Орегоне сказали 1700 год. Записи японских рыбаков, сделанные за 1000 километров людьми, которые понятия не имели о существовании Орегона, уточнили. 26 января около 9 вечера. Две улики с разных концов планеты сошлись в одной точке. И именно благодаря этому мы можем сегодня сказать, с того события прошло 325 лет. Но и это еще не вся картина, потому что есть третий источник, и он принадлежит людям, которые жили прямо там. У коренных народов Тихоокеанского побережья не было письменности, как у японцев, но у них была устная традиция. И почти у каждого прибрежного народа, от Британской Колумбии до Северной Калифорнии, есть предание о ночи, когда земля сотряслась, а затем пришла огромная вода. Эти истории собрали и проанализировали исследователи. Работа Рут Людвин с коллегами вышла в журнале Seismological Research Letters в 2005 году. И детали в них пугающе совпадают с реконструкцией. Например, у народа Хуайат есть легенда о большом землетрясении и океанской волне, разрушившей их поселение в бухте Пачена. И в легенде прямо говорится: это случилось зимним вечером вскоре после того, как жители деревни легли спать. Зимний вечер, после отхода ко сну. Сравните с реконструкцией японских записей. 9 часов вечера 26 января. Сходится. В той легенде уцелела только одна деревня – Масит, стоявшая на склоне горы на высоте около 23 метров над уровнем моря. Все остальные поселения в бухте смыло. У народа Маках на территории Вашингтона есть похожая история. Выжили только те, кто сразу после толчка побежал вглубь суши, не дожидаясь воды. Получается, у нас 3 независимых свидетеля – мертвые деревья, японские архивы
и живая память коренных народов. И все трое рассказывают одну и ту же историю. Это уже не гипотеза. Это документально установленное событие магнитудой по разным оценкам от 8,7 до 9,2. А теперь главный вопрос, ради которого все это и затевалось. Если такое уже было, повторится ли оно? И как часто такое вообще случается? Чтобы ответить, ученым понадобилось заглянуть туда, куда не достает ни один прибор – на дно океана у побережья. И там они нашли нечто вроде каменной летописи. Когда происходит гигантское землетрясение, оно сотрясает осадочные склоны под водой, и те обрушиваются подводными оползнями. Эти оползни оставляют на дне характерные слои отложений, их называют турбидитами. Каждый крупный турбидит – это, по сути, отпечаток одного древнего землетрясения. А между ними лежат слои обычного морского осадка, который накапливается с известной скоростью. То есть это природный слоеный пирог, где каждый бутерброд – это одна катастрофа, а прослойка между ними – это время. Геолог Крис Голдфингер из Университета штата Орегон и его коллеги десятилетиями поднимали со дна керны, длинные колонки этих отложений, и считали слои. Их большая работа, опубликованная геологической службой США в монографии Professional Paper 1661-F в 2012 году, развернула историю Каскадии на 10 тысяч лет назад. И вот что они насчитали. За последние примерно 10 тысяч лет здесь произошло как минимум 19 крупных землетрясений магнитудой 8 и выше. Средний интервал между ними – около 500 лет. Теперь возьмем калькулятор. Последнее было в 1700 году. Сейчас 2025. С момента последнего разрыва прошло 325 лет. Средний цикл – около 500. То есть мы пока внутри окна, но уже прошли его заметную часть. И вот где большинство ошибается. Люди слышат в среднем раз в 500 лет, а прошло только 325 и облегченно выдыхают. Мол, еще лет 200 в запасе. Но в среднем – коварное слово. И сейчас я объясню, почему оно усыпляет бдительность. Геологи подчеркивают важную деталь. Интервалы между этими землетрясениями вовсе не одинаковые. Разброс огромный. По геологическим данным, промежутки между крупными событиями колебались примерно от 300 до 900 лет. 300 и 900. Это не часы, которые тикают строго раз в 500 лет. Это нечто куда менее предсказуемое. Более того, Каскадия не всегда рвется целиком. Голдфингер и коллеги показали, что разлом разбит на сегменты с разными ритмами. Северная часть у Ванкувера разряжается реже, примерно раз в 400-500 лет, а южная часть у Калифорнии заметно чаще, там интервалы могут быть в районе 2-3 сотен лет. Бывают разрывы по всей длине, это и есть полноценная девятка. А бывают частичные, когда вскрывается только кусок разлома, тогда магнитуда около 8. И вот к чему это приводит на практике. Ученые переводят все это в вероятности. По оценке геологической службы США, шанс того, что вся Каскадия разорвется целиком в полноценном землетрясении магнитудой около 9 в ближайшие 50 лет, составляет порядка 10-15%. А если брать южный участок и события магнитудой 8,2 и выше, исследователи из Университета штата Орегон еще в 2010 году оценили этот шанс примерно в 37% на ближайшие полвека. Давайте честно осмыслим эти цифры без кликбейта. 10-15% – это не завтра и не гарантированно. Это примерно как один шанс из 70. Но теперь спросите себя, вы бы сели в самолет, у которого 1 из 10 шансов разбиться за время вашей жизни? Вы бы жили в доме, зная, что с такой вероятностью он рухнет, пока ваши дети растут? Для геологической угрозы такого масштаба это пугающе высокая цифра. И часовой механизм взведен, он тикает прямо сейчас. А теперь представим, что будет, когда он сработает. Когда Каскадия разорвется целиком, магнитуда составит около 9. Чтобы вы почувствовали масштаб, землетрясение в Сан-Франциско 1906 года, которое вошло во все учебники и фактически уничтожило город, имело магнитуду около 7,9. Кажется, разница невелика – 7,9 против 9,0, всего чуть больше единицы.
Но шкала магнитуд логарифмическая. Каждая целая ступень – это примерно в 30 с лишним раз больше высвобождаемой энергии. В пересчете на энергию Каскадийская девятка окажется в десятки раз мощнее того, что сравняло Сан-Франциско. И вот первое отличие, которое мало кто осознает. Толчок Сан-Франциско длился что-то около минуты. Каскадийское землетрясение, по оценкам в плане реагирования ФЕМА, будет сотрясать Землю до 5 минут. 5 минут непрерывной тряски. Засеките на часах 5 минут прямо сейчас в тишине. Это пугающе долго. За это время рушатся мосты, складываются непрочные кирпичные здания, рвутся газопроводы, оползни сходят со склонов. И ФЕМА не стесняется в формулировках. Кеннет Мёрфи, директор 10-го региона ФЕМА, отвечавшего за Орегон, Вашингтон, Айдахо и Аляску, в материале Кэтрин Шульц «The Really Big One» в журнале The New Yorker за июль 2015 года сказал прямую фразу: «Наше рабочее допущение в том, что все к западу от трассы Interstate 5 превратится в тосты. Все побережье поджарено». Это не журналист сгустил краски. Это рабочее допущение Государственного агентства по чрезвычайным ситуациям. Но землетрясение – это только первый акт. Самое страшное приходит из воды. И вот здесь нам отведены не минуты, а считанные минуты, буквально. Как только дно океана резко вздыбится при разрыве, оно толкнет вверх толщу воды и родится цунами. По оценкам, отраженным в том числе на странице 1700 Cascadia в материалах, обобщенных геологами, волны у побережья могут достигать высоты от 24 до 30 метров. 30 метров – это примерно 10-этажный дом. Стена воды высотой с 10-этажку, идущая на берег. И вот жестокая арифметика. В отличие от далекого цунами, у которого есть часы на предупреждение, здесь источник прямо у берега. От момента, когда тряска прекратится, до прихода первой волны у жителей побережья будут считанные минуты. Не часы, минуты. Именно поэтому в легенде народа Хуай-Ат выжила только деревня на высоте 23 метров, а у народа Маках лишь те, кто побежал в гору сразу, не оглядываясь. 325 лет назад правило выживания было ровно таким же, как сегодня. Почувствовал долгую тряску у океана – беги вверх, немедленно, не дожидаясь воды. И мы знаем, что вода дойдет далеко. Ведь в 1700 году волна от этого самого разлома пересекла весь Тихий океан и затопила японские деревни высотой от 1 до 5 метров на другом краю света. Если так бьет за 10 тысяч километров, представьте, что будет в эпицентре, на побережье Орегона и Вашингтона. Но и это еще не главная проблема, потому что одно дело стихия и совсем другое – то, насколько к ней готовы люди. Теперь самые отрезвляющие цифры. В плане реагирования ФЕМА и федеральных агентств, опубликованном в январе 2022 года, есть сценарий. Землетрясение магнитудой 9,0 происходит в феврале, заметьте, не в разгар туристического сезона, то есть людей на побережье относительно немного. И даже при этом оценки такие: около 1100 погибших непосредственно от землетрясения, около 13 тысяч погибших от цунами и порядка 24 тысяч раненых. Зона воздействия – более 140 тысяч квадратных миль. И вдобавок множество мощных афтершоков магнитудой 7 и выше. То есть после главного удара регион будет еще долго трясти толчками, каждый из которых сам по себе серьезное землетрясение. И обратите внимание, большинство жертв от воды, а не от тряски. Это та самая разница в минуты, о которой мы говорили. Согласно сценарным документам, наибольшее число жертв цунами ожидается в прибрежных округах. Например, в округе Клатсап в Орегоне, где только в городе Сисайд прогнозируют свыше 4000 жертв, и в округе Грейс-Харбор в Вашингтоне, где в одном лишь Оушен Шорс счет может идти на тысячи. Оценки прямо констатируют, большинство жителей этих городов просто не успеют добраться до высокой точки до прихода волны. А теперь о готовности инфраструктуры, и это отдельная боль. Многие мосты в регионе строились задолго до того, как инженеры вообще поняли масштаб каскадийской угрозы. По оценкам, мост Interstate 5 через реку Колумбия, соединяющий Портленд с Вашингтоном и пропускающий более 130 тысяч машин в день, в его нынешнем состоянии ожидаемо обрушится при таком землетрясении. И таких мостов десятки.
А ведь именно по мостам люди должны эвакуироваться от воды, и именно по ним должна прийти помощь. По сценарным оценкам, может быть повреждено около 440 тысяч жилых зданий в Орегоне и порядка полумиллиона в Вашингтоне, причем значительная часть станет непригодной для жизни без серьезного ремонта. И вот мысль, которая переворачивает восприятие. Это не история про далекую экзотическую катастрофу где-то на краю света. Это два американских штата, миллионы людей, мегаполисы вроде Портленда и Сиэтла. И угроза не теоретическая, она задокументирована 3 независимыми способами и оценена государственными агентствами в конкретных цифрах. Просто она тикает медленно. Настолько медленно, что между ударами успевают смениться века, и человеческая память, в отличие от каменной летописи на дне океана, все забывает. А теперь то самое, что я обещал в начале. Самое тревожное. 10-15 лет назад картина казалась более-менее устоявшейся. Раз в 500 лет все понятно. Но чем глубже ученые копают, тем тревожнее становится. Еще в 2016 году в материале журнала The Atlantic геологи признавали, что Каскадия оказывается сложнее и капризнее, чем думали. Разные сегменты, разные ритмы, возможность как полных, так и частичных разрывов. А значит, и предсказывать ее поведение труднее. А в 2023 году появилась совсем свежая деталь. Ученые из Вашингтона описали в журнале Science Advances в работе под руководством Брэндона Филлипа необычный объект на дне океана у побережья Орегона. Горячий источник прямо в районе границы плит. Его назвали оазис Пифии. Из разлома сочится теплая жидкость под высоким давлением. И это первый такой источник, найденный на Каскадии. Ученые предполагают, что эта утечка жидкости может влиять на то, как именно копится и сбрасывается давление на разломе, то есть на сам часовой механизм, о котором мы говорим. Простыми словами, мы до сих пор находим на этом разломе вещи, о которых не подозревали. И каждая новая находка – это напоминание, что мы знаем о Каскадии меньше, чем нам хотелось бы. И вот финальный, самый неуютный факт. Помните, мы говорили, раз в 500 лет в среднем, а другие зоны субдукции рвутся раз в 100-200 лет. Так вот, геологи отмечают, необычно длинный интервал у Каскадии может означать не то, что она безопаснее, а ровно наоборот. Чем дольше копится напряжение, тем больше может оказаться накопленный сдвиг, и тем сильнее итоговый удар. Долгое молчание – это не милосердие, это размер счета, который однажды придется оплатить. Если убрать все лишнее, остается один простой факт. Под побережьем северо-запада с Шаап взведен часовой механизм, который последний раз сработал 26 января 1700 года в 9 вечера. Мы знаем это не из догадок, а потому что мертвые деревья, японские архивы и память коренных народов рассказали одну и ту же историю. Механизм тикает уже 325 лет. Вопрос только в том, когда, не если. Природа уже один раз показала, на что способна, и оставила нам подсказки специально для того, чтобы мы поняли. Дальше все зависит от того, слушаем ли мы. Если было интересно, поставьте лайк и подпишитесь. Я разбираю такие истории, где наука читается как детектив. До встречи!